Первая половина 19 века, Константин Бахтурин. Стихотворение любви. Высокие груди и черные очи, вы долго ласкали меня. Вы были отрадой и в сумраке ночи, и в блеске веселом счастливого дня. Высокие груди и черные очи. Кто вами владеет? Кто вами живет? Кто вас лобызает под сумраком ночи, тот днем наслаждение в мечтаниях бьет. Высокие груди и черные очи. Когда вас забуду, когда вы меня не будете мучить, не в сумраке ночи, не в блеске докучном печального дня. Дай мне любви, душа воспламенится, дай взоров мне приветливых, живых. Огонь поэзии так страстно загорится и зазвучит торжественно мой стих. Твои уста жемчужным ожерельем, твое чело в каштановых волосах, твой глаз с младенческим весельем и сладкий звук в твоих речах. О, для всего найду я выражение, как древний жрец, наитый божества, исполнюсь я живого вдохновения, и будут чар полны ничтожные слова. Спасибо.